Спасибо большое. И я хочу, конечно, начать с благодарности фонду ВИСИ и Катерине Чольной, которая позвала меня всю эту историю придумывать. Это для меня было такое отчаянное предприятие, потому что я не то, чтобы, как любезно это сформулировала Варвара, непрофессиональный куратор, я просто совсем не куратор. Никаким образом. Я зритель, любитель, созерцатель разного искусства. Человек с улицы. И это на самом деле вот это ощущение естественное, что ты не можешь ничего добавить к прекрасной, выверенной, собранной, взвешенной, отстоявшейся коллекции, которая вот уже есть. И мы можем позвать кого угодно, пожарную команду, и она тоже выберет 10 прекрасных работ. То есть, меня на самом деле в самой постановке вопроса что-то одновременно очаровало и задело, потому что в этом есть какое-то ощущение такой совершенно беспроигрышности, да? То есть, они все такие прекрасные, что их можно сложить в любую комбинацию, в любой пазл, и получится что-нибудь, мало того, что осмысленное, что-нибудь вполне незабываемое. И тогда я стала думать о том, как в принципе работают отношения человека и объекта искусства, и так ли они отличаются от отношений человека и объекта, человека и вещи, любой вещи, не заслуженной, не знаменитой, не прекрасной, никогда не пытавшейся иметь к искусству никакое отношение. О том, как, собственно, устроено вот это вот музейное бессмертие, в которое объект попадает или не попадает, и что происходит со всеми теми вещами, которые остаются за бортом, которые, так же, как и мы, обречены на то, чтобы стареть, умирать, исчезать, или не исчезать, а наоборот зависать в тоже бессмертие своего рода, но совершенно другом, в такой вечной тьме неувиденности. Да? Вот эта толща неувиденных вещей, этот массив никому не принадлежащих, никому не нужных объектов, которые мы видим на всех блошиных рынках этого мира, и на свалках, и на антресолях собственных домов. Юбочки, тетрадочки, подметки, какие-то непонятные железяки, которые, видимо, кому-то принадлежали. У них есть история, у них есть владельцы. Но мы не знаем ничего даже о тех вещах, которые живут у нас в домах. Вот эта вещь, она, видимо, она датируется 50-ми годами, поэтому, наверное, она принадлежала кому-то из дедушек, кому, которому, что с ней было, какими были отношения, которые между ними выстраиваются. А с другой стороны, вещь искусства, она ведь попадает в музей тоже не просто так. Она тоже кому-то, у нее был автор, и у нее был хозяин или хозяева. История отношений между человеком и картиной, которая тоже как-то была выстроена. Так ли они не похожи, да? Замечательные, знаменитые вещи искусства и никому не нужная, отшелушившаяся от человечьего обихода просто вещичка. Так ли они, на самом деле они антагонисты? Они друг другу противостоят или есть какая-то конструкция, которая могла бы их объединить на новой территории, какой-то, может быть, более справедливой, более как-то этически осознанной? Вот об этом я как-то стала думать и подумала, что единственное, что я могу добавить к идеальной концепции генеральной репетиции, это не кураторский выбор, как это ни назови, а что-то другое. Я могу добавить просто несколько вещей. Я их как-то сразу для себя стала называть подкидышами, потому что ровно подкидышами они, конечно, и являются. Это ничем не знаменитые, ничем не замечательные, никак не прославившиеся, ни в каких исторических коллизиях не участвовавшие, не сделанные из особенных материалов. Это вещи с историей, но без биографии, если можно так сказать. И мне захотелось на какое-то время поместить их в отношении равенства с объектами, которым не нужно
доказывать свое право на наше и ваше зрение, на наше и ваше внимание, свое право на вмененный им кем-то извне смысл. Вот из этого получилась выставка «Ничья», потому что, и ничего она называется, потому что мне кажется, что все, что можно увидеть на втором и третьем этаже, в каком-то специальном смысле слова не принадлежит никому. И потому что, как известно, искусство принадлежит народу, то есть каждому из нас, то есть никому на самом деле, мы входим в музейный зал, мы остаемся на какое-то время, на 1,5 минуты, как это у нас происходит в одном из залов, наедине с произведением искусства. Дальше звенит звонок, и каждый из нас, и мы с вами, и Мона Лиза, возвращаемся к своим делам. Никто из нас никому не принадлежит. Но это, может быть, и дает возможность установить вот это тихое, тайное, специальное равенство, на которое мне хотелось надеяться, хотя бы в рамках одной выставки. Вот мне как раз в продолжение того, на чем вы остановились, хотелось бы начать со следующего сюжета. Я когда читала ваше эссе «Ничье», а вчера первый раз пришла, посмотрела выставку, у меня и во время чтения, и уже в самой экспозиции возникло ощущение, может быть, оно, конечно, ложное, что музей для вас стал своего рода некоторой лабораторией, где вы проверяете на прочность свою теорию, потому что вот эта идея территории невозможного беззаветного равенства, где нету иерархии, где отсутствует различие на интересное, неинтересное, значимое, незначимое, вы к ней обращаетесь постоянно, она постоянно преследует вас. И неожиданным и парадоксальным образом музей, который в своем обычном режиме является полной противоположностью этой идеи, потому что музей — это крайне иерархичное пространство. В данном случае он неожиданным образом стал тем местом, лаборатории, где вы можете эту теорию проверить на прочность и, по крайней мере, на ограниченный период времени реализовать ее. И вы в самом начале текста очень четко ставите условия этого эксперимента и пишете, что произойдет, если у вещей последовательно отобрать функциональность, историю и ценность. Меня здесь особенно интересует момент отбирания у вещей истории, потому что, мне кажется, для того, чтобы это сделать, вам надо очень сильно нарушить свою привычную оптику разговора об этих вещах и общения с ними, очень сильно дистанцироваться от них. Нигде, за исключением одного эпизода, вы не пишете о том, что это вещи вашей семьи, близких вам людей, очень значимые и ценные для вас. Звучит просто нейтрально, что это вещи, которые принадлежали одной семье. И у меня как раз вопрос, насколько сложно вам, и в частности при работе над текстом, было сложно осуществить эту дистанцию, потому что я обратила внимание, что вчера, когда мы вместе с вами смотрели экспозицию, вам каждый раз приходилось себя отдергивать, когда вы подходили к какой-то вещи, и вы каждый раз впадали в рассказ о тех близких, кому она принадлежала, о биографии этой вещи, и тут же сами себя отдергивали, говоря, нет, здесь этого не должно быть, здесь этого не нужно. Вот. И в продолжении этого у меня будет также вопрос для Кати, насколько вот в процессе работы над экспозицией в голове вообще звучал или существовал этот образ лаборатории, пространства эксперимента, потому что я обратила внимание, случайно или нет, но во вступительном тексте ты пишешь о том, что эти вещи выступили химическим реагентом, что, в общем-то, тоже отсылает к пространству лаборатории. Да, конечно, это в каком-то смысле пространство эксперимента, и для меня здесь и это то, что Солженицын по другому поводу называл опытом художественного исследования, хотя и очень таким небольшим и ограниченным здесь. Для меня здесь важно вот что территория эксперимента ограничена со всех сторон, и что эксперимент имеет не только начало, но и конец. Потому что я понимаю очень хорошо, что
что идея справедливости, идея какой-то этической осознанности, которая меня здесь воодушевляет, она имеет свои естественные ограничители. Что я имею в виду? Я об этом просто действительно много думаю по разным поводам, да, в основном в связи с памятью, с тем, как она работает. Но, конечно, поле, да, для выводов, оно гораздо шире. Думаю я примерно вот о чем. Что биологически, культурно, исторически, как угодно, человек принужден, и ему это нравится, раз за разом, минута за минутой, ситуация за ситуацией делать выбор. Выбирать между тем и этим, между приятным и неприятным, между приятным и очень приятным, между красивым и сносным, между нужным и не вполне нужным. И каждый из этих выборов, он раз за разом отсеивает, отодвигает, выпихивает во тьму внешнюю некоторое количество вещей, явлений, людей, которые почему-то не понадобились, которые оказались никому не нужны, потому что каждый из нас биологически детерминирован существовать в русле выбора. Между этим и этим десертом, между этим и этим человеком, между этим и этим поступком. Да? Мы так устроены, это невозможно обойти. Но с другой стороны, также вживлен в плоть и в разум инстинкт справедливости, который требует от нас понимать, что мы делаем, понимать, что каждый раз, когда мы выбираем что-то или кого-то, мы что-то и кого-то отвергаем. И этот инстинкт требует все запомнить, все вернуть, сделать так, чтобы никто и ничто не пропало. Ну и если мы маломальски последовательно, да, это относится не только к людям и их историям, но и к вещам и их историям. Но так ли тут важна история? И это второй вопрос. Потому что мы понимаем, что для того, чтобы мы выбрали это, а не вот это, достаточно некоторого усилия. Вещь просто, не замечательную, не знаменитую, не обаятельную вещь надо наделить каким-то внешним обаянием. Ее надо каким-то образом позолотить. И как это можно сделать? Например, о ней можно рассказать историю, да, по старинной андерсоновской модели. Да? Мы берем иголку и придумываем, что с ней случалось на ее длинном веку, что с ней случилось за последние 100 лет. И тут мы понимаем, что, это не просто иголка, это особенная иголка, это музейная иголка. Мы никогда ее больше не забудем, мы будем помнить ее всю жизнь. Но это тоже несправедливо, потому что все остальные иголки остаются неувиденными. Они остаются без истории, они остаются без заступника, у них нет адвоката. Мне хотелось на этой выставке показать просто вещи, не выступая для них переводчиком, адвокатом, человеком, который выпросит у зрителя для них их 20 или 2 минуты внимания. Мне хотелось, чтобы они были увидены так, как они есть, без тех историй, которые, например, у меня с ними связаны и для меня им сопутствуют. Поэтому, да, это ужасно трудно. Ужасно трудно, как выясняется, ничего не рассказывать, позволить вещам иметь их собственное личное пространство, где они и покоятся внутри собственной воздушной какой-то сетки, коробочки. Не вмешиваться в вот это их отдельное от меня существование. Это, как ни странно, труднее всего. Продолжая, наверное, конечно, эксперимент, это эксперимент в эксперименте. Внутри созданного эксперимента происходит еще какая-то реакция, внутри нее я замечаю новые реакции, да, внутри третьего акта. Есть химические реакции, которые соединяются со вторым, с первым актом, в принципе, со всей конструкцией. Мне в этом эксперименте нравится то, что он доказывает, может быть, то, что эта система, как бы созданная из 3 коллекций, из 3 институций, всего прочего, это открытая система. То есть она впускает в себя новую коллекцию. Это как бы супер важное уравнение для любого эксперимента, да, то есть он как бы должен
предполагать существование чего-то неизвестного, что испытатель как бы не предусмотрел, когда он задавал как бы условия к этому эксперименту. И оказывается, что действительно так. То есть это как будто бы мы начали эксперимент, у нас есть данные, но в процессе как бы выявилось что-то, то есть реагент находится за пределами заданных условий. И это и есть, собственно, коллекция, ну, эти вещи, да, которые вы привнесли. И этот реагент, он дает неожиданные результаты. Еще мне очень нравится, что, безусловно, да, мантра как бы памяти, она рождает мантру забвения, да. И здесь, опять же, все, кто находится в лимбо, все, кто находится невыбранными, они находятся перед нами. То есть весь третий этаж — это, собственно, те, кого не выбрали, да. То есть, как известно, собственно, процесс памяти — это не склад вещей, которые ты достаешь и рассматриваешь. Это как бы процесс активный, это процесс постоянного выбора между памятью и забвением, да, и балансирование между памятью и забвением, вычитанием как бы и сложением — это, собственно, и есть память, да. Мне нравится, что оба процесса здесь находятся вот в этом органическом сбалансированном состоянии или неестественном, может быть, да. Мы как раз понимаем, когда мы перегибаем палку, когда мы как бы создаем новую иерархию, да, или когда мы пытаемся себя поставить в слабую позицию, да, то есть, на мой взгляд, этот проект силен тем, что он поставлен, это куратор, который заведомо в слабой позиции находится, да, к ситуации выбора, да, он осознает ее и акцентирует на ней. Это, мне кажется, как бы главные черты этого эксперимента по отношению к прочим двум актам. Ну вот у меня как раз есть уже два вопроса. Один, наверное, в продолжении инстинкта справедливости, а другой как раз в продолжение вот этого совмещения памяти и забвения. Я, наверное, начну с первой, перейду к второму, потому что на самом деле они связаны. Я просто думала вот об этом последней сцене в экспозиции, в зале вот с этим чьим-то брошенным, замерзшим, неоконченным вязанием. И цитаты из Григория Дашевского о том, что мы видим тех, кто в свете, а не тех, кто в темноте. И я хотела спросить, насколько у вас были сомнения, скорее даже, наверное, какого-то этического характера, перед тем, чтобы чисто физически приносить и выставлять эти вещи в музее, потому что в своей книге вы же очень много и подробно о них пишете, но вы никогда их не показываете. В этой книге нет ни единой иллюстрации, и даже там, где вы говорите про фотографии, вы их описываете, но вы никогда не показываете сами фотографии. Кроме того, вы как бы вот этим соглашением участвовать в выставке и принесением своих этих вещей в музей, вы вступаете еще на довольно большую территорию таких бюрократических, юридических отношений, потому что здесь сразу появляются договора вот с этим специфическим языком, там списки предметов, акты приема передачи, состояние сохранности, возможно, там оценочной стоимости. Мне интересно, насколько для вас не был вообще этот процесс каким-то очень отчужденным и холодным, видеть вот близкие вам вещи под такой оптикой? Сейчас попробую додумать, потому что я об этом думаю все время, но как-то мне никогда не хватало, ну, может, и не хватит как духа дела договорить до конца. Да, это страшно болезненный, страшно персональный процесс. И я не случайно в книге рассказываю про каких-то людей и никогда не показываю, как они выглядели. Мне это кажется важным. Мне кажется важным сохранить за ними какое-то начальное достоинство, да, какой-то кокон полумглы, в котором они могли бы укрыться, да, от слишком яркого на них направленного света. То есть я рассказываю о них, но мне хотелось бы сохранить за ними хоть какую-то анонимность. И то же самое происходит с вещами, которые я здесь показываю. Я очень осознанно не
Ну, то есть я очень старалась ничего лишнего о них не рассказать, потому что, конечно, у вещей были владельцы, и у владельцев были имена, и у владельцев были истории, и при желании все эти связи можно достроить. Но мне хотелось оставить как раз вокруг этих вещей какое-то пустое место, какое-то кольцо, какую-то дистанцию. И, может быть, это нужно не только им, но и мне, потому что я много-много долго писала и думала о памяти, об одержимости памятью, об одержимости прошлым. Я сама, конечно, очевидная жертва этой обсессии. Я слишком глубоко погружена вот в этот сырой, неровный слой чего-то, что, казалось бы, завершилось, но оно все еще никак не может, не позволяет себе закончиться окончательно. И в каком-то смысле для меня это эксперимент над собой тоже, потому что эти вещи существуют без меня, с ними связан некоторый набор бюрократических процедур, они теперь называются, там, не знаю, кимоно такое-то 1910, стилизованное под японское 1910-е годы, а не кимоно такой-то, приехавший оттуда-то, тогда-то. То есть это чьи-то чужие вещи или ничьи вещи. Мы с ними как бы немножко расстаемся в этот момент, и эта дистанция для меня тоже важна. Я хотела еще спросить, а вот этот риск меня всегда еще интересовал, выведение, уничтожение воображаемых вещей, которые происходят, когда вы из литературы в визуальную культуру помещаете вещи. Ведь раньше они существовали как бы в тысячах воображений и имели каждый свою форму. И вы как бы их сводите к единственному уникальному их виду, возвращаете и как бы прикрепляете, да? Вот как это, да? Это же довольно тоже сложный, трудный процесс, мне кажется. Конечно, страшный, да. Это и трудный, и страшный. Это такой процесс сепарации. И вообще в визуальных искусствах, да, есть такая, как сказать, довольно грубая в каком-то смысле однозначность. Да? Они могут быть много чем, но они только это и ничто другое. У них нет этой возможности, способности расщепляться. И это, конечно, тоже важный сюжет. У меня еще вопрос, опять-таки возвращаясь вот к этому то, что Катя продолжила, физическому экспонированию вещей, и вы сами говорили вот про это медленное как бы выявление из тени, а в данном случае, потому что даже если подумать о человеке, который длительное время находился в темноте, его нельзя резко выводить на свет, это надо делать постепенно. А здесь вы именно что их очень как бы резко выводите на свет, и у меня вопросы к вам и к Кате, как в процессе работы над экспозицией не было ли у вас желания какими-то экспозиционными методами несколько защитить, оберечь эти вещи, потому что в эссе вы, в частности, пишете вот про эту двойственность зрительского взгляда в музее, который может быть очень близким и очеловечивающим, а в то же время очень дегуманизирующим. Не было ли у вас желания, потому что я, когда шел процесс работы над выставкой, я с краем уха слышала про то, что создаются какие-то кабинки, я была уверена, что это создаются кабинки, чтобы защитить эти вещи. Вот. Хорошая, кстати, история для меня, Катя, да. В следующий раз. Сейчас мы так и сделаем. Но на самом деле, сейчас я думаю, Катя ответит подробно, но я одну только вещь скажу. Мне кажется, что это очень понятно мне, да, эмоционально, внутренне. Но, с другой стороны, мне кажется, это было бы неправильно, именно потому, что в этом есть какая-то, как сказать, патерналистская немножко позиция, да? То есть эти бедные, несчастные вещи, которые не имеют субъектности, не имеют самостоятельной территории, мы их должны пожалеть, спрятать, чем-нибудь прикрыть, да? Сделать для них специальную щадящую выгородку. А хотелось как раз, чтобы они существовали на равных. Вот у нас Ахром висит, а вот это вот манишка, и пускай они сами с собой разбираются. Как, в общем, каждому из нас приходится, да? Ну,
Да, потому что произведением искусства тоже не сладко. Ну, то есть, как бы, ощущение о том, что все защищены от тех, кто находится в статусе, то есть произведение защищено своим статусом, оно на близком расстоянии оно не подтверждается, да, то есть, конечно, для этого статуса строятся целые системы, которые самим же произведением постоянно размываются, да, то есть, как бы, защищенность произведения, она постоянно художником и ставится под вопросом, как известно, да, вот эти пресловутые рыбки из инсталляции Филиппа Парено, которые были во втором акте, плавали, а сейчас в редуцированном виде там теснятся в углу на третьем этаже. Они в первом акте они занимали целый зал, да. То есть они как бы, они же есть эти молекулы, да, произведения искусства, которые противостоит защищенности, но тем не менее оно находится в списках и в актах сдачи хранения, да. И вот это вот интересный диалог, который идет на уровне, с одной стороны, административно-правовом, да, о том, можно ли дотронуться до этой рыбки, и что это значит в глазах художника, что это значит в глазах хранителя, и кто здесь защищен, и кого нужно защищать на самом деле, да? То есть это вопрос, который бесконечно поднимается и в связи с произведением искусства, да? И, собственно, его материальность постоянно размывается, как мы знаем. Она доведена до значения минус, как бы, да, по отношению к нулю. И потом возвращается, да? И в этом смысле вот здесь проведена вот эта вот работы, когда самые иконические, самые ценные, самые как бы намыленные, намыленные, замыленные образы, да, помещаются вот в эти кабинки для того, чтобы ты вновь почувствовал, как бы они защищаются от тебя, ты защищаешься от всех наедине с этими работами, или кто здесь от кого защищается? Ведь на самом деле музей — это пространство постоянной как бы защиты друг от друга, все друг от друга защищаются, да? И вот эти вот, Варя, ты вспомнила про этикетки и про эти паспорта, да? То есть у нас был вопрос, чем снабдить, собственно, эти вещи, да? Они сейчас имеют этикетку, которая могла быть у них в музее, в театральном, в этнографическом, в историческом музее, да? Тем не менее, это нейтральный, анонимный паспорт экспоната из любой коллекции, да? Это такой волчий билет, да? То есть они, конечно, сюда незаконно проникли, да? То есть у них не было бы никаких оснований проникнуть сюда. И если бы они были вопиюще как бы лишены вот этого своего прикрытия, этого паспорта, на котором написано материал, техника, год, коллекция, да, то они как бы нарушали правила игры, да, вот в таких правилах ты не проникнешь сюда. А поиграв, вот как бы сыграв вот эту свою роль, да, и как бы сравнявшись хотя бы формально с произведением искусства, а на самом деле неформально, да, то есть все в глазах смотрящего, то ты можешь полноправно сыграть в эту игру. Поэтому вот эта вот дополнительная информация, которую мы привинчиваем к этим работам, она, я считаю, нужна, она как бы прописана в правилах этой игры. Да, но это потому что как раз про то, что я думала, что мне очень нравится, что вы приносите вещи из повседневной жизни в музей, и вы совершенно не пытаетесь сказать, что вот этим актом вы их из вещей превращаете в произведение искусства. То есть вы подчеркиваете, что эти вещи, они не обладают ни художественной, ни исторической, документальной ценностью. Они ценны просто тем, что они принадлежали и были дороги одной семье. И меня действительно, когда я вчера пришла, еще одно мое удивление было как раз этикетки, потому что я думала, что подписи к этим работам, к этим вещам, они будут как бы совершенным нарушением привычных музейных этикеток. И, в принципе, большинство из них действительно такими являются, потому что, не может быть в музее этикетка «Чемодан 1950». Вот. Но в то же время есть те, на которых указаны материалы, указан, например, костюм к постановке Байдерки. Меня это действительно несколько удивило, но сейчас Катя ответила на этот вопрос. Мне бы хотелось вернуться вот к тому, что ты затронула пару ответов назад, про вот это соотношение памяти
и забвения, и как раз вот про соотношение вот этих пространств света и тени, потому что мне кажется, что сегодня мы, в принципе, находимся в той ситуации, когда на самом деле тех пространств, где можно остаться в тени, в забвении, их становится гораздо меньше. Это пространство гораздо уже, чем пространство света. И мне кажется очень важным, что вот в этот вот неутихающий разговор о памяти необходимо помнить, что всегда как бы память должна идти рука об руку с забвением. Вот. И я как раз думала про один пример. Это работа, которая сейчас находится в экспозиции на 3-м этаже. Кажется, английский дуэт фотографов Брумберг и Шанарин. И они работали с архивом в Северной Ирландии. Это был открытый архив фотографий. И люди, которые приходили и смотрели снимки, если они вдруг видели себя, или, может быть, не себя, но что-то, чтобы им хотелось, чтобы осталось неузнанным, они, соответственно, наклеивали какие-то стикеры, как-то закрывали фрагменты фотографий. И художники, они открывают, как бы смотрят, что было скрыто, но они делают это очень, мне кажется, это тонко и по-умному, потому что они открывают те фрагменты, которые были скрыты, но при этом они убирают все то, что оставалось на свету. И мне кажется, что это вот как раз идея про соотношение памяти и забвения, про то, что если мы что-то выводим на свет, автоматически должно быть что-то, что должно уйти в тень. И я как раз хотела спросить у вас, и, наверное, тоже у Кати, насколько интуитивно или намеренно, мне кажется, то, что происходит в этой экспозиции, это именно это. Вы физически выводите эти вещи на свет, но при этом вы уводите как бы в тень всю информацию, всю их биографию. То есть все то, что было у вас в книге, остается как бы в тени, и человек, который ее не читал, он придет, и он ничего не будет знать. То есть для него это действительно будут просто физические, материальные вещи. Да, это ровно то, чего хотелось. И я бы, может быть, пошла немножко дальше. Вот вы в вашем описании перечислили какие-то свойства, которых у этих моих подкидышей нету, да, что они не то, не сё, не это. И единственное, что у них есть, они принадлежали какой-то семье, которая их любила. Мне хотелось бы, и может быть даже кажется, что получилось, да, что у нас с вами это получилось, мы и этот слой тоже сняли, потому что этот такой голубой или зеленоватый слой сентиментального взгляда на предметы мне тоже хотелось убрать, потому что у этих вещей есть ценность, которая никак не связана с моей частной историей или с историей моей семьи. И эта ценность, она им моментно, она им сопутствует с момента рождения. Эти вещи, я хотела сказать, были, но они есть, да, они существуют. И уже в этом качестве они заслуживают нашего взгляда. И это то, что мне хотелось показать. Частную жизнь предметов, которые избавлены от смыслов, связанных с нами. У тебя будет какой-то комментарий? Нет? Хорошо, тогда мне бы хотелось, я в самом начале упоминала про работу Майка Нельсона, которая у нас на 1-м этаже, и которая стала таким эпиграфом к выставке. И я, пока шел этот проект, думала о том, я не знаю, согласится со мной Катя или нет, что есть у нас в экспозиции еще одна работа, которая вполне могла бы встать на 1-м этаже вместо инсталляции Нельсона и работать таким же цельным и масштабным высказыванием ко всему проекту. Это проект британского художника Саймона Старлинга «Картинки к выставке». И я очень рада, что он первые 2 акта провел на 3-м этаже в хранилище в очень таком сжатом виде, а сейчас он наконец-то был отобран для экспозиции 2-го этажа и уже представлен, его можно увидеть полностью, потому что это серия фотографий и книжка, которая их
сопровождает. Старлинг, его вообще интересует наследие модернизма, и он обращается к выставке Константина Бранкузи 27 года, которая состоялась в Чикаго. И он внимательно прослеживает историю, биографию каждой скульптуры, которая участвовала в этой выставке. И мне кажется, что вообще это его оптика очень близка вашей оптике по нескольким моментам. Ну, во-первых, это как бы вот эта чувствительность к биографии, истории вещей. Во-вторых, потому что это опять-таки вот про эти случайные связи, идея о том, что все рифмуется со всем, потому что если вы подниметесь и посмотрите, там будет много фотографий, скульптур, а потом вдруг неожиданно появляется фотография бейсбольного мяча или фотография средневекового шлема, и как бы совершенно непонятно, какое отношение они имеют к произведениям Бранкузи, но если вы заглянете в текст, то там все эти связи прослеживаются, это действительно очень интересно. А третий момент — это как раз вот сама эта оптика аверсов и реверсов, когда мы смотрим на что-то с лицевой стороны, а затем смотрим на это же с обратной стороны, потому что у Старлинга у него есть, например, где фотография, под которой написано, что значит, выставка, там, фрагмент экспозиции выставки снята на такую-то камеру, а следующая фотография будет такая-то камера снимает фрагмент экспозиции. Вот. И мне кажется, что вот эта оптика, она инициировала внутри фонда целое большое исследование, которое стало частью этой выставки. Я хотела попросить Катю, чтобы ты рассказала о нем подробнее. Да, Варя, я соглашусь, что Старлинг, эта работа, пожалуй, могла быть эпиграфом, правда, не ко всему проекту все-таки, а к этой части этого проекта по большей степени. Потому что действительно Старлинг — это система зеркал, и этот проект, на мой взгляд, это система зеркал с ослабленной навигацией, да, с очень ослабленной навигацией, да. То есть если действительно вы были на предыдущих актах, вы наверняка замечали, что текст или либретто, которое писали авторы, оно было в большей степени связано с тем, что происходит. Оно вступало в логические связи, объясняло то, что происходит в каждой конкретно взятой комнате, да. Там было линейное развитие. Здесь Маша работала совершенно другим, изумительным для меня способом. Я не ожидала этого, это было очень интересно, потому что сначала, собственно, были созданы ситуации, да, то есть сначала были созданы встречи, и поверх этого, поверх созданного всего проекта был написан текст, который, естественно, строился все это время, но тем не менее он был написан после. И сейчас он звучит не как, хотя он формально по-прежнему разбит по сценам, на самом деле он звучит как цельный текст, который может звучать, который мог бы находиться в звуке, да, то есть я сегодня перечитывала эти тексты и поняла, что здесь есть несостыковка с тем, что он у нас, что ты его читаешь в каждой комнате, хочется, чтобы он был ближе к тебе, то есть звучал в ушах. То есть вот это как бы, этот текст как звук, он более органичен, на мой взгляд, но это просто следующая мысль, да, по следам этого. Вот система зеркал, Старлинг действительно организует эту сложную систему зеркал, да. Весь этот текст, который написан, про вот эта книжечка, которая у Старлинга лежит и сопровождает его инсталляцию, она же состоит из примечаний, да, то есть эта история полностью сделана из примечаний. Примечание к примечаниям. И там есть примечание к примечаниям. И внутри картинка совершенно таким образом работает, да, и она удивительным образом выстраивает какую-то систему зеркал поверх себя. Например, там есть, то есть у нас как бы в изначальном плане была работа Кристофера Уильямса, это фотографии с изображением стены, которая участвовала в выставке. У Уильямса есть такой проект, когда стены из разных выставок собираются, он их фотографирует. В выставке участвуют как стены, так и фотографии стен, а потом инсталляции фотографий стены. Это вот тоже рекурсивный, такая рекурсивная перспектива. Так вот, потом стена, эта фотография, она ушла. Но она осталась внутри работы Старлинга. Потому что одна из фотографий — это фотография работы Уильямса с лестницей из
Чикагского музея, собственно, о которой идет речь во всем этом. Да? То есть интересным образом она выходит там, и тут у нас появляется эта печатная машинка, и потому что печатная машинка, как и камера, это объект, который реплицирует как бы изображение и текст для Уильямса, и он повторяется как бы много раз. И таким образом Кристофер Уильямс возвращается. Но то, что я говорю, это абсолютно моя постинтерпретация. Да? То есть мне вот эта ситуация, которая здесь создана на втором этаже, она мне радует тем, что она... Вот это как бы абсолютно внутренняя моя интерпретация, и это мое зеркало, которое я выстраиваю внутри этого. На мой взгляд, сочетание этой сменной клавиатуры, просто мы называли это челюстью, клавиатуры сменной для печатной машинки со Старлингом и с ширмой, оно порождает массу интересных вот этих вот перспектив, да, и открытый ряд перспектив, открытый ряд интерпретационный. Я забыла, о чем был вопрос, прости. О Старлинге и про... Да. Про исследование, да. Да, и вот про исследование, потому что вот в большом... Да, вот это вот тоже интересный момент этого предприятия нашего совместного в том, что у него был обратный эффект, то есть все закольцевалось наконец. Все происходило, у нас как бы был такой план на генеральной репетиции. Мы приглашаем сценаристов, они придумывают, мы совместно ставим, значит, акт и закрываем эту историю. Интересным образом, то, что предложила Маша в одном из залов, в большом зале, где работы помещены двумя сторонами, вынудила, можно сказать, вынудила меня, но вынудила в том смысле, что для этого никогда не хватало времени написать биографии произведений искусства как вещей, как объектов, которые рождаются при определенных обстоятельствах в определенный момент в мастерской художника, которые приобретают свой код бытовой, которые перемещаются, обрамляются, попадают в магазин, в оформительскую, в упаковочную, приезжают на аукцион, меняют владельцев, оказывается, то здесь, то там, путешествуют. И в конце концов, возможно, большую часть времени они, скорее всего, проводят в хранилище. Да? То есть, опять же, вот это вот соотношение как бы явного и скрытого, оно тоже становится видным. Таким образом, как бы вот этот эффект того, что сценарист, приглашенный куратор, дал импульс для того, чтобы была сделана дальнейшая работа по отношению к этим работам, которые находятся в коллекции фонда, он тоже очень важен для меня, как один из эффектов этой работы. Спасибо. Сейчас я ответила, мне кажется. Да, спасибо. Мне сейчас хотелось бы чуть, наверное, в сторону отойти и к другому сюжету перейти, но про который я уже очень давно, как только у нас стартовал этот проект, у меня в голове уже возник этот вопрос к вам. Он касается времени. И мне кажется, очень интересно получилось, что экспозиции Марии у нас предшествовала экспозиция австрийского философа Армена Аванесяна «Метафизика из будущего». И в философии Армена очень важным размышлением является его размышление о времени и о том, что сегодня мы живем в ту эпоху, когда изменилось само направление времени, когда время скорее движется из будущего в настоящее, и то, что, в общем-то, сегодня определяется будущим. Он приводит очень простые примеры, как, например, когда Озон рекомендует нам купить книгу, которая нам понравится, и, скорее всего, мы ее действительно купим. Или, например, упреждающие действия полиции, когда человека арестовывают за действия, которые он предполагается, что он совершит. То есть создается некоторая спекулятивная ситуация в будущем, и эта спекулятивная ситуация определяет наши действия в настоящем. И он как раз произносит вот эту фразу про завтра, сегодня, как бы завтрашнее сегодня. И я в связи с этим вспомнила вашу статью, которая вышла 4 года назад на «Коммерсанте», которая для меня лично сразу стала очень важным текстом, и я, в общем-то, прошло 4
4 года, я очень часто к нему, я продолжаю к нему возвращаться. Этот текст как раз назывался «Позавчера сегодня», то есть не завтра сегодня, а позавчера сегодня. И он, в общем-то, был про то, как нас лишили современности, и вы как раз приводите другую ситуацию того, как берется какая-то ситуация из прошлого, и эта ситуация определяет наши действия в настоящем. И я просто хотела попросить вас немного поразмышлять вот о двух этих оптиках, отрицают ли они друг друга, или скорее они, в общем-то, являются отражением ситуации того, что, в общем-то, пространство как бы настоящего, пространство сегодня как раз-таки оказывается каким-то таким ничейным пространством изъятия. Ну, это очень интересный сюжет, об этом как-то важно и хочется думать. Другое дело, что, ну, чтобы это как-то было отчетливо об этом, ну, то есть об этом надо как-то думать и писать, и как-то с этим иметь дело. То, что я могла бы сказать навскидку, это, вот, наверное, вот что интересно, как эта ситуация. А мне действительно кажется, что это так, что территория воображаемого, что территория, насыщенная для нас эмоциями, аффектами, желаниями, странным образом сместилась с точки здесь и сейчас, и, может быть, даже вчера и завтра, вот куда-то в позавчера и в послезавтра, что и будущее, и прошлое, вне зависимости от того, как они для нас окрашены, они вызывают гораздо более живую реакцию, чем то, что происходит с нами здесь и сейчас. И у этого есть, ну, для меня некоторое количество объяснений, но занятно, знаете что, занятно, что это очень похоже на работы, которые вы описывали, вот на эти фотографии с заклеенными фрагментами или наоборот заклеенными фрагментами, увеличенными на всю ширину изображения. То есть это в каком-то смысле такие взаимоисключающие, взаимовытесняющие модусы думания. Но еще интересно то, что и прошлое, и будущее, вот эти вот, так скажем так, не знаю, эффективно насыщенные прошлое и будущее, они предельно далеки от настоящих прошлого и будущего, да, от исторических прошлого и будущего, какими они были когда-то, и к каким уже никогда невозможно будет прикоснуться, да, они кончились, их больше нету. И поэтому любой текст, в чем, собственно, проблема с памятью, да, что наши усилия запомнить, сохранить, прикоснуться, они неизбежно плодотворны, неизбежно обречены. Войти в ту же легко нельзя. Прошлое, как бы мы его ни приближали, ни наводили на резкость, это всегда фикция. И фикшн, в том смысле, это литература, да, литература о прошлом, это надежда на прошлое. И то же самое с будущим. Книга, которую вы купите, потому что она должна вам понравиться, вы покупаете ее, она вам не нравится. Будущему не удается к вам прикоснуться, вам не удается попасть в то будущее, которое вам пообещали. Собственно, может быть, этим мне тоже важна ситуация, созданная на этой выставке, нами, так сказать, и нашими усилиями. Хотелось бы верить, что это пространство сейчас, оно не отбрасывает тени ни назад, ни вперед. Это место, где вещи встречаются друг с другом на своих условиях. Вот у меня в связи с этим один даже не вопрос, просто комментарий, потому что вы затронули интересную тему, что вы покупаете книгу, которая должна вам понравиться, она вам не нравится, потому что у нас как раз в одной из прошлых встреч в рамках этого проекта участвовал сценарист Александр Дионов, и он тоже размышлял вот об этой идеи Армена Аванесяна, и он, мне кажется, задался очень интересным вопросом, что вот в тот момент, когда мы начинаем
в настоящем делать что-то, руководствуясь нашим представлением о будущем, насколько мы попадаем не в то будущее, в которое мы могли бы попасть, будь вот мы такие ничего не знающие, застигнутые врасплох. Может быть, конечно, это будет роковое будущее, а в то же время, может быть, мы как раз-таки и лишаем себя попытки создать вот это что-то современное, что-то новое, чего еще нет, но что может появиться. У тебя был вопрос про... Я просто размышляла, какое, собственно, место в принципе занимает современное искусство в этом процессе населения настоящего. И хотела Машу спросить, что вы думаете об этом? О том, насколько оно имеет насколько это его интенция, очевидно, что интенция художественных современных практик такова и есть, да? Делать этот цвет как на экваторе, то есть как бы создавать настоящее. Насколько вы чувствуете, что оно вообще может это сделать? Ох, Катя, я не знаю, для того, чтобы... Это тот вопрос, на который у меня, правда, нет ответа, просто потому что, мне кажется, все человеческие практики так или иначе занимаются созданием настоящего, да, высвобождением настоящего из-под какой-то толщи разного проективного, ретроспективного, такого-сякого мусора, да, и все роды войск, да, все виды искусства, мне кажется, этим занимаются. То есть я не вижу здесь за современным искусством какого-то специального приоритета. Но, безусловно, мы все в этом окопе, да, то есть мы, собственно, пытаемся удерживать настоящее, что получается, да, по-разному бывает. Меня еще спросили, а что, вот у вас там винтажный маркет проходит, а вот сценарист как бы не против такой банализации, как бы, такого уровня, снижения градуса возвышенного по поводу, в связи с проектом? Слушайте, специалист сам, сценарист сам сидит, ерзает и думает, когда наконец можно будет уже пойти какую-нибудь там маечку, вот это самое. Слушайте, не закончился ли? Жизнь прекрасна, чего? Я, можно тогда, прежде чем мы закончим, и все пойдем как раз на блошиный рынок, мне еще просто возвращаюсь все-таки к изначальной вообще идее, потому что вы говорили, что, в общем-то, в основе этого проекта идея о справедливости. И мне хотелось бы обратиться вот к тем цитатам, которые вы отобрали для каждого зала, и там есть несколько цитат, которые, в общем-то, представляют из себя списки вещей. И мне кажется, там очень характерны два списка. Один — это писательница Джан Дидион, да, у которой, значит, это список вещей, которые нужно будет взять с собой в путешествие, который висел у нее на шкафу. А другой список — это список вещей, изъятых у Хармса во время его ареста. И здесь как раз-таки очень хорошо видно вот этот вот список, составленный человеком, выстроенный вот такой своей властью, и тот список, который, в общем-то, застигнут врасплох судьбой. Вот. И мне в связи с этим хотелось бы сказать, что, в общем-то, если говорить про справедливость, то, наверное, справедливо отметить также тот факт, что, в общем-то, все вот эти множества, они являются как бы множеством поневоле. И мне интересно, что, в общем-то, как мне кажется, в социологии уже где-то с конца 70-х годов идет разговор о том, что нужно отказаться от понятия общества. И нельзя говорить об обществе, а надо только говорить о конкретных людях и тех жизнях, которые они проживают параллельно. Как, например, в психологии говорят о том, что любое множество — это скорее патология, это всегда обычно результат какой-то некоторой коллективной травмы, и в норме не должно быть множества, а должно быть только как бы индивиды. И мне хотелось просто, я не знаю, подумать, поразмышлять, насколько мы вообще можем не смотреть на коллекцию, как на множество.
Ну конечно, это вопрос множества из списков, это интересный вопрос. Там у нас есть одна работа, которая была развернута, это портфолио, это такая папка Алигьера Боэтти, которая на 3-м этаже была развернута в листы. Там 81 лист — это портфолио. Эта работа существует как папка, закрытая папка, внутри лежат листы. Последний лист — это список, да. Представьте себе, что в коллекции есть такая работа, и художник ее создал как закрытую папку, да. И ты находишься между выбором сохранить волю художника, да, то есть держать ее закрытой, показывать ее закрытой, сохранить предмет, да. Это как сумка, да, в которой вот вещи лежат. И никто никогда не узнает, что там. Просто не узнает, но ты сохраняешь волю художника. Либо ты открываешь ее и развешиваешь вопреки ей. Вот как бы на 3-м этаже мы развесили часть работ, там, по-моему, 20 работ поместилось, и в течение выставки мы ротировали, то есть постоянно сменяли 20 работ новые, появлялись каждый месяц, и появлялись, и появлялись, и появлялись, пока, наконец, в 3-м акте они на самом деле не закрылись и не вернулись к закрытой папке и к списку, да. Это очень интересный вопрос вот про списки, потому что там вот в этой маленькой комнате, в которой вроде бы 3 очень понятные работы, это «Чемодан» из пионерлагеря, это работа Ани Желудь «Музей меня» и вот папка Боэтти. Вроде бы очень понятная как бы комната, но при этом все эти списки совершенно разные по режиму, в котором они составлены, да. И когда я, в принципе, думаю про все эти множества, списки, коллекции и все такое, да, то есть это было уже в начале всех наших размышлений, когда мы придумали проект про коллекции. И сейчас, когда он подходит медленно, но верно движется к своему совершению, мне вспомнилось маленький, вот на днях вспомнился такой маленький, очень лаконичный, радикальный рассказ ранее Филиппа Дика, который называется «Сохраняющая машина». И в этом сохраняющей машине там есть тоже список, который человек, профессор, который обеспокоен исчезновением музыки, которая вот-вот исчезнет, он составляет список музыкальных произведений, которые должны быть сохранены. Он думает, что музыка — это самое уязвимое, самое хрупкое. Нужно придумать, как сохранить музыку. И он заказывает научной лаборатории машину, которая превращает музыкальные произведения из этого списка в живых существ. Букашек, динозавров, медведей, лисичек или каких-то невиданных вещей. Просто машина, которая превращает. Все эти живые существа запускаются потом в лес рядом с его домом, и он закрывает на это глаза. Он говорит, что все спасено, да, то есть это список спасенных. Он наделяет возможностью новой жизни, спасенной жизни, с помощью того, что эти работы пускаются в новый симбиоз, новые симбиотические отношения. Они отпускаются туда, да. Происходит странная вещь. Она, возможно, происходит на генеральной репетиции как раз. То есть они как бы, они входят они отказываются от привычных себе как бы характеристик и наделяются или получают новые биологические характеристики, которые заставляют их войти в другие отношения симбиотические. Происходит страшная вещь в рассказе Филиппа Дика. Надеюсь, что здесь она не происходит. Но отчасти я наблюдаю какие-то изменения. То есть, когда профессор решается, даже при помощи друга, сам он не решается, пойти в этот лес и посмотреть, что же из себя представляет этот лес и его обитатели, как выглядит музыка, облеченная в форму живых существ, он находит страшную картину. Во-первых, все поели друг друга. Как бы все... Вагнер всех сожрал. Именно, да. Вагнер всех сожрал, как бы. Более того, как бы букашка, которая, это Бах, по-моему, он решается взять букашку, значит, отнести ее обратно в машину, потому что можно пропустить все в обратную сторону, и положить в эту машину. Он положил эту букашку в машину, и на выходе дается ноты, да. Он идет как бы с замиранием сердца наверх к инструменту, и когда он начинает играть эту музыку, музыка страшно омерзительная, как бы невероятно омерзительная. То есть процесс перевода чего-то в новые симбиотические отношения и возвращения к своей сущности, он опасный, да? То есть как бы произведение искусства не может, это я к тому, что оно как бы, все эти списки, которые мы пытаемся сохранить, да, это некоторые отношения для работ могут быть необратимыми и опасными, да? Это как бы преувеличение художественное, ну, я надеюсь, вы понимаете, о чем я говорю, да? Что есть такое желание сохранить список, во что бы то ни стало, даже такой ценой, может привести к необратимым последствиям.
Не, мне кажется, да, очень хорошо ответил. Но тут еще вообще большая тема, мне кажется, вот этого страха, то, что когда мы все время что-то там перемешиваем, перебалтываем, что у музея же, там, я не знаю, в кино, в литературе это можно делать спокойно, потому что всегда остается оригинал, а тут мы как бы мы утратим оригинал.